Всем привет, с вами Ангел Цигун. Что-то у меня застучало в ходовке. Слышите стуки? Значит, подозрения были на линьку. На линьку слева. Стук идет слева. Подозрение, что открутилась гайка стойки амортизатора, то есть, в целом стойка. Что-то я с таким сталкиваюсь впервые. Менял стойки сам, перебирал стойку эту. И не понимаю, как она могла открутиться гайка, честно говоря. Ходит стойка вверх-вниз, короче. Эту чашку потрогал сверху. Тоже ходит. Короче, грешу на эту чашку, на стойку целиком. Подтяну, когда завтра возьму ключи с дома. Подтяну, посмотрю, расскажу. Видео сделаю. Всем удачи, в пути, без жезла и палки. На дорогах. Смотрите видео. Барабанит как. Сейчас вот еду домой, буду лучше смотреть, что у меня за стук там сейчас. Всем привет, вот я под машиной. Значит, поддомкратил машину вот двумя домкратами, второй сюда поставил домкрат для безопасности, чтобы машина не упала. Вот. Значит, что я решил? Значит, я думал, у меня стучит вот этот стабилизатор. Вот видите, он туда уходит, идет на линьку. Стабилизатор, линька прикручивается кверху там. Вон она. Длинная палочка, это называется линька. Так, и вот стабилизатор уходит туда и крепится он. И крепится у нас он там вот. Не знаю, не видно, наверное, все-таки. Вот этот стабилизатор проходит туда дальше. Вот. Стабилизирует он, значит, наклоны в поворотах. Эта палочка. Сейчас попробую. О! Вот, видите, вот она, скоба. Слева, вот, скоба. Она прикручена, стабилизатором. Там находятся втулки. Резинка вот по краям. Слева, с краю вот этой скобы. Я думал, что вот эта гайка, вернее болт, вот этот болт открутился. И какие-то удары идут. Но он прикручен. Вот эта резиновая резинка называется втулка. Резиновая втулка стабилизатора. Это скоба. За ней ребристая идет рулевая рейка. Тяга на рулевую систему. Чехол ребристый. Вот, я думал, она открутилась. Не тут-то было. Она прикручена. Что тут может стучать? Ну, может быть, шаровая вот это вот. Это называется шаровая. Вот она снизу вот так заклепана получается. Сверху она вот так прикручивается. А у меня тут все в солидоле, чтобы потом проще было открутить. Вот, возможно, оно стучит. А может быть, стучит линька вот эта. Стабилизатор крепится, вернее, линька скрепится на стабилизатор, вот. И вот шаровая линьки, круг, там шарик, он может стучать. Так, что у нас еще? Что тут? Ну, здесь все прикручено, вот сама стойка, вот она. Сама стойка. Я решил сперва же, что эта стойка стучит. Но нифига, там технологический зазор наверху есть.
Так же, как и слева. Я открутил, закрутил, нормально все. Что может стучать, непонятно. Вот я думаю, или линька стучит вот это, или шаровая начала. Но шаровая опять же навряд ли. Почему? Да потому что это японская шаровая стоит. Она должна еще ходить и ходить. Так как я езжу по дорогам, она должна очень долго ходить. Вот это называется рулевой наконечник. Он тоже может стучать, но он проверяется движениями с колеса влево-вправо, влево-вправо. Вот как камеру я вожу в поднятом вот в таком состоянии. И тогда должен быть стук здесь. Но стука нету. Вот она, это рейка, тяга. Вот она, ребристая, резиновый кожух, так сказать, рейки. Чего касается скобы вот этой вот, то с другой стороны тоже все четко затянуто. Там я проверял, пальцем доставал. Что может стучать еще? Ну не знаю. Ну может быть рейка открутилась сама. Вот те болты. Но мы видим, что они прикручены вроде. Туда дотянуться я сейчас не дотянусь, конечно. Но попробую. Ладно. Как выясню, расскажу. Бонд. Джеймс Бонд. Хотел, значит, поднять колесо. Не могу поднять, значит, посчитать, чтобы стук услышать. Амортизатор мешает. Масла, газы распрямили пружину и дальше не хотят, значит, сжиматься. Ну, что я заметил? Ха-ха-ха, 3 раза. Видите, линька вот. Прикрученная вот эта линька называется. Палочка, я говорил, да? Что я заметил? На линьке вот такие ссадины, да? То есть вот эта гайка, она ходит ходуном здесь, получается. Как бы она должна прикручена быть. Вот она-то и стучит, скорее всего. Сейчас попробую ее затянуть хорошенько, чтобы она не ходила в своем гнезде. И тогда, я думаю, нормалек все будет. Сейчас затянем. Ха-ха-ха, 5 раз. Значит, спустил я его домкрат. Потом поднял, значит, начал поднимать. Когда поднимаешь, нужно шитать вот эту линьку. Вот так берешь, шитаешь ее. И что мы видим? Она здесь ходуном ходит просто. Вот они удары и приходится. Страшенный звук. Бум-бум-дум-дум-дум. Вот и все. Сейчас затягиваем ее до того. Как она открутилась, непонятно. Внизу вот, видите, прикручено все. Все нормально. Ну, в общем, вот она проблема нашлась. Стук линьки. Включили дедукцию Шерлока Холмса, увидели вот эти вот ссадины, или как их обозвать, я не знаю, и поняли, что это проблема здесь. Так, значит, что, проверил я вот, видите, даже элементарно ключом проверил на 14, она откручена, гайка прям. Видите? Я в шоке, честно говоря. Я на этой линьке проездил 3 года, она вот сейчас открутилась, странно. Значит, как закрутить? Значит, вон там сзади, вон, видите, ходунок, видите, тоже есть гайка. Не знаю, видно, не видно вам. Значит, гайка есть. Попробовал на 14 ставить ключ, не подоходит. На 17 большой. На 15. Вот сейчас пробую. Опа, вот она вставилась, видите? На 15. Странно, конечно, как бы это европейский как стандарт, нестандартные 15, 13 ключи, но почему-то на 15 сюда вставилась. Вот, будем сейчас затягивать на 14. Джеймс Бонд.
По большому счету, вот эта внутренняя гайка, она нужна для того, чтобы вам потом сорвать линьку, когда вы будете менять, когда там шарик уже весь износился, он будет прокручиваться. Если вы так просто так уже не снимете одним ключом, тогда вот вспомогательный ключ вот этот вставляется для того, чтобы сорвать вот эту гайку, сорвать. Но бывают такие линьки, что внутри там нету от ключ выемки, значит. И приходится, когда вы начинаете вот эту гайку, значит, срывать, она будет прокручиваться вместе с шариком, там внутри шарик прокручиваться будет. Затянуть-то вот она затягивается, вот я затягиваю. Вот, затянул. Затягиваться-то она затягивается, а вот открутить ее без той внутренней гайки нереально. Что делать? А делать то, что нужно потом брать и вот там спиливать, короче, ножовкой по миллиметру. Жик-жик-жик. Это, конечно, ад, это, конечно, тупость, поэтому старайтесь линьки покупать вот с этой внутренней гайкой, чтобы можно было легко открутить. Ну или турбинкой, конечно, если сюда маленькую турбинку засунуть, можно и турбинкой отрезать. Но это уже совсем другая история, это профессионалы должны делать, потому что у вас турбинка здесь в неумелых руках, она может заклинить или в лоб отдать, или вниз по рукам может отдать этот диск и порежет вас нафиг. Нужно турбинку держать очень крепко и быть готовым, что она может пойти вверх или вниз, короче, резко, вылетев у вас из рук. Поэтому любой скоростной инструмент нужно держать очень крепко в руках, не расслабляясь, потому что только расслабили руки, думаете, все, пошло нормально, она раз заклиниваете, тут же диск отбрасывает своей скоростью эту турбинку к вам в руки и может порезать и руки, и лицо может порезать. Ну, короче, страшное дело, это лучше пускай профессионалы уже отрезают. А так покупайте линьки с вот этими гайками внутренними. Так, ну все, всем удачи, всем пока, надеюсь, был полезный этот обзор по машине для авточайников и вообще. Смотрите ролики, спасибо, всего хорошего в этой нашей жизни вам. Всем удачи, пути без жезла и палки, и гвоздя и жезла, и гвоздя и палки. Всем удачи на дорогах, смотрите видео.